이곳이 인구 200명, 우랄의 첫 마을 예렘의 예보가 있습니다. 꽁꽁 얼어버린 강위에 모인 사람들. 뭘 하나 봤더니 물고기 잡이가 한창입니다. 낚시 방법은 150여 년 전 이들의 조상이 가르쳐준 방식을 그대로 따르고 있었는데요. Комментарий я сказал, да? Сейчас будем вытягивать сетку там, а веревка сама туда пойдет. Чтобы потом веревку и обратно сетку вытянуть под лед. Поставить. Без веревки мы сетку повторно уже не поставить не сможем. 한쪽 끝에 물고기를 유인할 미끼를 던져놓고 밧줄을 이용해 얼음 속에 그물을 칩니다. 주로 여름과 가을에 대량으로 물고기를 잡아서 창고에 두고 1년 내내 먹습니다. 영하 30도의 겨울이지만 신선한 물고기를 먹고 싶거나 날이 따뜻할 때는 이렇게 나와 낚시를 합니다. 강이 녹을 때까지 각자 만들어둔 얼음 구멍에서 물고기를 잡습니다. Это сиг, это хариус. Это хариус, это сиг. Хариусы, да, Шерли, кажется? Да, да. Ну, как сегодня? Плохо, ну, мало попало. Слабо. Ну, почти, можно сказать, не попало. Снегом закроем, чтобы не замерзло сильно. Чтобы сильно, да. 이렇게 눈을 덮어두면 일정한 온도가 유지돼 구멍을 겨울 내내 이용할 수 있습니다. Как зовут? Света. Света. Еще раз, как зовут? Света. Света, Тача. 강에서 만난 미샤를 따라 그의 집을 찾았습니다. Здравствуйте. 5살, 8살, 미샤의 딸들입니다. 혹한의 날씨에도 부츠와 방한복 하나면 거뜬합니다. 집안은 반팔을 입을 정도로 훈훈해 외출했다 돌아오면 두꺼운 옷부터 벗습니다. 집에 들어오자마자 부엌 페치카에 불부터 지피는 미샤. 페치카 안에 두꺼운 장작이 한가득. 의외로 빨리 타는 게 신기합니다. 비결은 바로 나무 껍질. И она очень хорошо горит. Растапливает. 바짝 말린 나무 껍질은 좋은 발화제가 됩니다. 발화제를 쓰는구나. Некоторые специально весной, когда береза набухает, там и специально надрезы делают, она потом сама выворачивается, вот эта кора у березы. Вот. И тогда они собирают, заготавливают специально на зиму для растопки печи. Вот. А если дрова привезешь березовые, раскалываешь и тогда тоже собираешь. 이렇게 페치카에 불을 지피면 기둥을 타고 뜨거운 기운이 집안 전체에 퍼집니다. Это у нас каждый день. А у вас таких нет умывальников? Или у вас все краны, да? 뚝뚝 건드리면 나오는 물. 그러고 보니 집안에 수도가 없습니다.
так и умываемся, чистим зубы, все, так, все тут. Пойдемте. 무엇이든 얼어버리니 수도관을 설치했다가는 얼어 터질 게 뻔합니다. Тут у меня колодец. 전에는 강에서 물을 길었는데 지금은 집집마다 자기 우물이 있습니다. 이 물은 어디에서 오는 물이에요? 땅 속에 있어 영하 40도에도 물이 얼지 않습니다. Все, видите. Все замерзло. Вон там колодец. 우물이 너무 깊어 펌프로 물을 끌어올려야 합니다. 사냥을 하러 갈 때는 스키를 이용합니다. Когда ловишь и с ног снимаешь шкуру. С ног снимаешь шкуру вместе с шерстью и клеишь сюда, на эту лужу. А потом по снегу, когда идешь в гору, она назад не скользит. Назад не скользит она. Она только вперед. Назад она держит. 무언가 보여줄 게 있다며 땅 밑으로 내려가는 미샤. Снег. Тут все у нас сохраняем. 이곳은 다름 아닌 지하 창고. 천연 냉장고입니다. И он сохраняется до конца сентября у меня. Тут я бачки с рыбой, там, что речка откроется, рыбу поймаю, тут храню. Вот. И долго сохраняется тут лед. Вот, вот где-то. Раньше же не было у нас холодильников там. И вот таким методом сохраняли рыбу, мясо. 차로 들어갈 수 있는 우랄의 최북단인 예레메이 예보. TV도 4년 전부터 볼 수 있었는데요. TV를 볼 수 있게 되면서 다른 나라에 관심을 많이 갖게 됐다고 합니다. Для Кореи, да, из-за землетрясения, из-за цунами. Не урожай ничего. Именно, да. Это восток, да, восток Японии, да, произошло землетрясение. Но это, мы, то есть Корея находится запад. 인터넷은 들어오지 않지만 어린 딸들을 위해 컴퓨터도 샀습니다. Но и напитали. Ну давай, пока. Давай, пока. Ну все. 누군가와 무전기로 대화하는 미샤. 누구하고 무전하신 거예요? А с кем вы разговаривали? А вот с братом, с Женей. Да, Приуральском. 동생하고 통화하셨대요. 왜 무전기하세요? Ну, просто рацию. Да, ну вместо телефона. Телефона нету, и вот рации разговариваем. 전화기 대신으로 Да. 무전기를 사용했다. 왜 전화기 사용하세요? С братом, друг с другом. Ну, почему не используете телефон? Нету телефона у нас. А это я только выезжаю в Троицк, и там связь есть. А там я по городам могу звонить, и там в Троицке там. Здесь нет? Здесь нету. 유선 전화는 물론이고 휴대전화 신호조차 잡히지 않는 오지 중의 오지 마을. 오늘은 토요일. 일주일에 3번 마을에 우체국 트럭이 들어오는 날입니다. 트럭이 도착할 시간이 되면 삼삼오오 마을 사람들이 우체국에 몰려듭니다. 대여섯 명이 들어서면 꽉 차버리고 마는 마을의 우체국. А бумажка это что такое? Пособие по безработице. А? Еще раз? Пособие по безработице. А, то есть получите деньги здесь, да? Да. Сейчас. Дай мне пока. За пенсией. За газетами, за пенсией. За безработными. А вы здесь получите пенсию? Да. Вам деньги считают. Можно спросить, сколько пенсий у вас? У меня 7 тысяч. Личную зарплату.
우체국은 마을에서 유일한 은행이기도 합니다. 또한 예레미예보 마을을 세상과 이어주는 유일한 다리이기도 하죠. 하지만 이곳까지 우편 배달을 하는 것은 결코 쉬운 일이 아닙니다. Но если на Буране никак пешком, и все. А куда речка откроется, на лодке. А на Буране? Ну, сейчас дорога есть, да, на Буране. А как распутиться будет, пешком. 우편, 은행일 뿐만 아니라 우체국은 마을의 상점이기도 합니다. 마을 사람들이 필요한 물건들을 팔기도 하죠. 이곳은 우체국 바로 옆에 있는 마을회관. 마을에 유일한 전화가 있는 곳입니다. 전화는 원래 우체국에 있었는데 우체국이 닫히면 전화를 할 수 없어 2년 전 이곳으로 옮겼습니다. Очень часто ломается. Своей дороги нету и связи нету, как на острове живем. Такое бывает и очень часто. Ну да, и как бы когда срочно нужно звонить, тоже стоит один таксофон, людей же много. Каждому что-то надо звонить куда-то, а иногда бывает, что связи нету. Особенно летом, когда там гроза или что-нибудь такое пройдет, все, связи нету. На несколько дней, даже неделю, может, бывает, что нету. 그나마 한 대 있는 전화기도 고장이 잦으니 전화기 너머의 목소리는 언제나 애틋하고 반가울 수밖에 없습니다. 우체국 앞. 사람들이 하나둘 모여듭니다. 자전거, 오토바이, 자동차 등 각종 부품을 파는 상인이 마을에 온 곳입니다. Можно спросить, откуда вы? Из Сыктывкара. Сыктывкара? Да. Здесь вот пока зима, дорога есть, мы приехали. А так вот по той стороне, где дорога есть, ездим. А сколько раз обычно вы бываете здесь? Либо по неделе, либо в месяц? Ну, летом раз в месяц, летний период. Летний период, вот летом раз в месяц приезжал по той стороне. Летом раз в месяц, да. А зимой? Зимой не ездим. Нет. Зимой такую зимой технику не кто берут. будет брать? 가까운 시내와의 거리는 3시간. 그래서 웬만한 고장은 부품만 있으면 스스로 고칩니다. 시내보다 가격은 조금 비싸지만 언제 또 상인이 올지 모르기 때문에 부품은 미리미리 사두어야 합니다. На бензопилу? Нет. Цена нормальная? 20. Довольный быть? Ну, посмотрим, поставим. Если будет ездить хорошо, буду доволен. А если не будет, то не буду доволен. 아이들을 데리고 어디론가 향하는 미샤. 마을에서 차로 10분 거리. 미샤가 아이들을 데리고 온 곳은 다름 아닌 이 마을 박물관입니다. Охотники или их помощники чаще всего, значит, надевали как небольшие такие рюкзаки и сюда клали специальные сети. То, что они поймали, пушнину они хранят. 예레미예보 마을 사람들은 북유럽에 뿌리를 둔 코미족입니다. 손재주가 뛰어난 코미족은 우랄의 풍부한 광물을 응용해 금속 공예품을 만들곤 했습니다. 페초라 강을 따라 지금 이곳에 정착한 코미족. 현재 우랄 북부 대부분의 인구를 차지합니다. Это родословная Бажикова Еремея Иванович, это который образовал нашу деревню. И Еремей, второй Федосий, потом у нас Павлин, потом идет у нас Прокопий, опять Павлин, да, нет? А вот Михаил,
Это уже дедушка с бабушкой. Да, потом уже по стрелочке идет у нас тут вот мама с папой мои, потом я и Наташа, и Даша и Света. Вот всё. Наши предки, которые жили возле Урала, и мы живем тут тоже. 미샤는 마을 설립자의 7대손입니다. 마을 사람들은 모두 넓은 의미에서 형제 자매입니다. Нельзя просто здесь запрещается между двоюродными, как бы братьями и сестрами, это запрещено. Вот, их никто не поженит. А то, что вот поженились, например, там значит, в третьем как бы колено у них идет, это разрешается. можно снять. 미샤는 아이들이 콤이라는 자신의 뿌리를 지키며 살아가길 바라고 있습니다. 코미족은 원래 사냥으로 유명한 민족입니다. 선조들이 가르쳐준 방식으로 사냥을 하는 사냥꾼 샤샤의 집을 찾아갔습니다. 러시아 전통 만두를 빚고 있는 샤샤의 아내. 만드는 방법은 우리의 만두와 비슷합니다. Пирожки. Пирожки. Да? Да. Вот эти пирожки. Вот это- сковородки они жарят. Что это, мясо? Мясо, баранина. 집안 대대로 사냥꾼이었던 샤샤. 겨우내 잡았던 여우 털을 다듬는 중입니다. Вот здесь не очень красивое место. Так. 봄이 돼 길이 없어지기 전에 모피들을 내다 팔아야 되기 때문이죠. 공산주의 시절 가죽 공장이 마을에 생길 정도로 사냥은 국가에서 장려하는 사업이었습니다. 이곳의 모피가 유럽에 수출될 정도였으니까요. 하지만 지금은 모피의 가치도 떨어지고 옛날만큼 찾지도 않습니다. 규제 또한 엄격해져 지금은 사냥을 그저 취미로만 하고 있습니다. Раньше это в советские времена, она была подороже, конечно. Она тогда стоила куница 80 рублей. 80 рублей это почти был месячный заработок. А сейчас всего лишь 1000. Несколько раз уже цена меньше. 샤샤가 사냥을 멈출 수 없는 이유는 바로 의대 진학을 꿈꾸는 딸 때문입니다. 모피의 가치가 떨어졌다 해도 샤샤의 부업은 여전히 가게에 도움이 되기 때문이죠. У нас нет как бы больницы, здания самого. Но я бы была бы очень рада, если бы у нас появилась такая больница с квалифицированными врачами. Вот. Я бы тоже могла туда пойти работать, помогать. 오늘은 샤샤와 미샤가 사냥을 나서는 날. 마을에서부터 10여 킬로미터 떨어진 타이가 숲까지 가야 합니다. 그런데 그만 스노우바이크가 눈길에 빠지고 말았습니다. Намучение. Снег рыхлый, До снег снегохода, рыхлый. да. С санями мы не сможем. Мы не Сразу, сможем проехать. да. Надо вначале Промять ее да, надо? промять Да. снег. А потом чтобы уже... мы смогли проехать. 결국 모든 짐을 덜어내고 길을 다지러 올라갑니다. 샤샤는 스키를 타고 올라가기로 했습니다. Все, давай. 결국 미리 다져놓은 길을 따라 겨우 숲속으로 들어갈 수 있었습니다.
Здравствуйте. Здравствуйте. С избушкой надо здороваться. У нас так принято. Да. Если без хозяина даже в избушку приходишь, надо разрешение у избушки спросить, переночевать или побыть немножко. Так ведь? Да, так у нас. 산막은 사냥이 호황이었을 때 국가에서 지원해준 사냥꾼들의 쉼터입니다. 건물뿐만 아니라 사냥에 필요한 도구와 시설도 지원해 주었죠. Вода. Бутылка вот такая. Я осенью набираю пластиковые бутылки. У меня, потому что маленький ручей, его засыпает снегом. И воду зимой негде брать. Я набираю осенью, она не осенью, пластиковые бутылки, и ее замораживаю. А потом зимой растапливаю и в чайник. Вот видите? И сюда еще доски кладутся, добавочные. Пару штук. Вот это и эта доска. И уже 3 человека легко мешают. Трава? Здесь между. Это не трава, это мох. Мы между, чтобы тепло не уходило, мох прямо здесь же берем. Здесь, в лесу, вот здесь же. Это покрытие. 이끼가 자랄수록 벽 사이의 틈은 더욱 견고하게 메워집니다. Тяжко бить, считается, вот бы если грибаном не свои. Видишь, как идет. 10여 킬로미터를 달려온 길. 본격적인 사냥에 앞서 간단히 배를 채우기로 했는데요. Поросенка держишь, да? 혹한의 숲속을 돌아다니려면 뱃속을 든든히 하고 몸을 따뜻하게 유지하는 것이 무엇보다 중요합니다. По идее, надо было гостей вначале чаем напоить. Ну да. Потом уже свиное сало. 어떻게 만든 거예요? А как это можно готовить? Это засаливают. Кто любит с чесноком, Да. с перцем. Держат поросенка, свинью, откармливают, потом И едят в сыром виде. да, и в сыром виде засаливаешь, и в сыром виде. Но вот у Саши, вот он, его на избушка, у него путики тут, ну, тропы, где эти самоловы у него стоят. И по этим тропам никто ходить не будет. Уже другой не то, что Да. не имеет права, Да. он просто сам уже не сунется, потому что Да. это мое. Потому что это его. Да. У Миши в другом месте, Да, у меня в другом чуть месте. в стороне, которые ему от отца достались. Я могу, если прохожу, переночевать в избушке у него. Это можно. Вот. Но я по ивонным путикам уже ходить не буду. Это У нельзя. нас так принято. Так принято. 이들은 사냥에 총을 사용하지 않습니다. 오로지 코미족 전통의 방식을 따릅니다. Большой капкан ставится. Вот приманка, она подбегает, зарезает по дереву сюда. Идет приманка? Да, и идет к приманке, чтобы снять. И попадает в капкан. Есть у нас такая птичка маленькая, она садится или на эту сторону, скажем, или на эту сторону. Она здесь поднимает лапой рябину, поклюет и идет к следующей, но идет обязательно через эту петлю. И голову сюда просовывает, и дальше эта петля ее не пропускает, все, она себя поймала. 올무와 미끼는 잡으려는 대상에 따라 다 다르게 설치합니다. 이제 샤샤와 미샤, 조상 대대로 허락된 그들만의 숲으로 들어갑니다. Вот они выглядят кто один. 본격적인 사냥에 앞서 어떤 동물들이 주변에 흔적을 남겼는지 살펴봐야 합니다. Это куница. Она прыгает, скачет так. И оттуда прибежала и перешла дорогу и побежала туда. Но сейчас уже в капканы она не лезет, начинается
гон, она уже ищет подругу себе. И уже на приманке уже не идет. 한참 숲속을 헤매던 두 사람. 그런데 눈이 내리기 시작합니다. 눈이 오면 동물들은 활동을 멈춥니다. Ну, как сегодня охота видно, ничего не получилось. Ну, не каждый день удача сопутствует. И бывает и ничего не поймается, пустой приходишь домой. Так тоже бывает. Ну, частенько, я бы сказал, часто бывает, что пустой приходишь. Ну, Кася, из-за нас сегодня? Ну, да нет, бывает. Если бы каждый день что-то ловилось, то дичи бы в лесу уже не осталось. Да. Поэтому ловится редко. Редко ловится. Но оно себя оправдывает, когда ловится. Так бы я сказал. 미샤와 샤샤, 그들의 조상이 그랬던 것처럼 자연의 뜻을 거스르지 않고 모든 것을 하늘에 맡깁니다. 피로를 푸는 데는 반야만큼 좋은 게 없습니다. 페치카에 물을 끼얹으면 순간적으로 열기가 품어져 나와 뜨거운 전기를 만듭니다. 반야는 일종의 전기 목욕인 셈이죠. 자작나뭇잎으로 몸을 두드리면 몸 안에 독소가 빠져나가 쌓인 피로가 사라집니다. 뜨거운 몸은 눈 마사지로 식힙니다. 이렇게 냉탕과 온탕을 여러 번 반복하죠. Целый веник. Целый веник. Вот с одной веточки собираем. А потом зимой паримся, потому что самое приятное в бане это париться, не мыться. Для нас мыться это, ну, можно помыться, а самое главное попариться. О, гордо мама. Ага. Юра гулять уже. 그날 밤 제작진을 만나러 멀리서 손님들이 찾아왔습니다. 이들은 마을에서 3시간 떨어진 트로이츠크 페초라에서 왔는데요. 한국 사람이 이곳에 왔다는 얘기를 듣고 그저 한국 사람이 보고 싶어서 달려왔던 것입니다. Ничего не поймешь. Прочитайте немножко. Чум 뵙겠습니다. 처음 뵙겠습니다. 단지 한국 사람을 보고 싶다는 것만으로 3시간을 달려왔다니 그 이유가 궁금해졌습니다. Что? По-корейски. Ай, не знаю. Ну, я только так отдельно знаю. Ничего страшного. Давай, какие-нибудь руки. Кое-что. 단어를 쓸 수 있습니다. 네. 아이들이 쓴 단어는 바로 한국의 아이돌 그룹 이름이었습니다. Я там узнала о группе немецкой, и там вот этим вот певцам вот нравились японские группы. Вот я начала увлекаться вот Японией и все это такое, а потом нашла группу вот Shiny корейскую. И вот потом уже вот этот Корея там. Понравилось? Да. 한국의 아이돌 그룹을 좋아하게 되면서 자연스럽게 한국에 대한 호기심도 생겼다고 하는데요. Картину местных умельцев у нас женщина, к сожалению, не знаю. Ну, это подарок? Подарок. Эта картина сделана на бересте. Вот березовая кора. И на ней нарисовано маслом. Это подарок, да? Ой, подарок. 감사합니다. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Пожалуйста. 예상치 못한 환대에 기분 좋은 밤이 그렇게 지나갔습니다.